Если они всерьез думают, что это обрушит нашу экономику, полная иллюзия. Если они всерьез думают, что в результате санкционного давления мы поменяем свою политическую позицию, слушайте президент, он нам сказал, что ну, бесполезно на нас давить. Ответ будет очень серьезно, если не сказать ошеломляющий. Пусть они об этом подумают. А я дуже радуюсь, что Путин так себя почуває. Побачимо, что будет через 6 месяцев. Каже Трамп, реагуючи на ось цю словесну діарею бункерного щодо санкцій. А от ефект навіть від оголошення цих санкцій, ми вже бачимо, зокрема на болотах, бо риторика пропагандистів чітко змінилась, і президент ша вже не друг а дід збочинець. Як вам такі заявочки московитів? Росія не та страна, і руський народ, не то народ, катрабуть під якогось... Заморського діда із Рощенця, понімаєте? Отже, сьогодні розкажу і покажу, як біснуються путінські посіпаки. Я Інна на Бок, і це свіженький огляд кремлівської пропаганди. Бо саме на російських телепомиках зараз дуже видно, як підгорає на болотах, бо ж дивіться, як весело у них. Дійсно європейського союзу фактично ведуть континент, до того, що він стає токсичним. Вот. поэтому говорить о том что все нормально и просто вот какая-то нестыковка на мой взгляд такой знаете слишком легкомысленная такая хлестаковщина вообще по отношению к тому что происходит мы же видим что реально тот концепт единого глобального модели управления, который существовал, он уже не справляется с задачами, он не может генерить критические ресурсы, он не может обеспечивать организационное управление и согласование долгосрочных целей ключевых мировых игроков таких как Китай, Россия, ЕС, США. А это значит, что идет деструкция, раз нету по возможности инструментов согласовать такие интересы. Это значит, что мы находимся на стадии Ді розвалу і регіоналізації Упс, а Путін каже, що санкції суттєво не вплинуть на Російську Федерацію, і загалом каже жодна поважаюча себе країна не робитиме нічого під тиском, Ба більше він каже, що Російська Федерація не боїться і зброї, яка є в Україні і яка може з'явитися, тим більше на цій неділі ще було э, проведено з нашої ядерної тріади. Ну и, и к чему готова Украина? К тому, чтобы включить отопление 10 декабря в Киеве. И то, это еще, если, извините, русские атаковать не будут, а если будут, то тогда как, как это все будет работать? Украина продолжает э, вот эту вот линию глобалистов. Но опять же, судя по инсайдам, у Европы нет денег на следующий год. Нам от этого вообще ни жарко, ни холодно, от этих игр. Мы реализуем цели специальной военной операции, которую поставил верховный главнокомандующий. Все. Мирный вот этот вот трек, он возможен только если как бы вторая сторона к чему-то готова. К чему готова на этой неделе была вторая сторона. А что бункерные продолжает брехать про свои успехи на фронте? Але що йому залишається, крім спотворення ілюзій. Хоча чим далі, то знаєте, тим менше у все це вірять вже навіть громадяни Федерації, та й скажу я вам: не всі той пропагандисти вже такі спокійні і впевнені, як Путін на Україні залишились ще боєприпаси розстояння яких дозволяють наносіть удари не только по пригранічним районам Росії, в першу чергу та Білгород. Курск, Брянск. Ну и в глубину, ну, допустим, центрально-черноземные районы Российской Федерации, в сторону Москвы. Это и Воронеж, там, и Тула, Орел. Про беспилотники мы говорить не будем, просто хочу отметить, что постоянно... С каждым днем, с каждой неделей усовершенствуются беспилотники самолетного типа у противника. Это факт. які можуть і нагрузку від 5-7 до 50, до 60 кілограм, то усерешенство не лютий, навіть фурія, лілека. Хоча так є ще, на жаль, на болотах і ті, хто досі вірять у успіхи СВО і продовжують відпрацьовувати свої криваві рублі. Тож як тільки запровадили нові санкції проти Російської Федерації. понеслося. Тут все говорят, Трамп не хочет встречаться, передумал. А может быть это мы не хотим с ним встречаться? Может быть это мы не хотим соглашаться на их условия, которые они выдвигают, нереалистичные? Они хотят нас принудить к какому-то обмену территориями, чтобы Россия отказалась от части своих... Конституционно закрепленных территорий в обмен на что-то. Ну, это все ерунда. Конечно, почему Трамп не хочет встречаться, да, не захотел. Это он так представил, потому что Россия ему выставила понятные а, условия, которые отвечают национальным интересам, нашему законодательству, нашему стратегическому курсу. Ему это обозначили, и он понял, что а, никто идти у него на поводу или прогибаться под него не будет. Ну, совершенно не те люди стоят во главе России сегодня. И Россия не та страна, и русский народ не тот народ, который будет прогибаться под какого-то заморского деда извращенца, понимаете? И поэтому, конечно, он сейчас просто, я думаю, что сделал, поступил даже не очень корректно, вот, озвучивая так эту позицию. Ну, скажи, как есть, Россия рассказала свою позицию, я ее не принимаю, поэтому нет смысла встречаться. Нет, он себя зачем-то возвышает. Но, как говорится, кто себя возвышает, тот будет унижен, да, чему нас учит Библия. Поэтому не, Трамп не хочет с нами встречаться. Мы не хотим с ним встречаться. Вот видите, снова Трамп им не товарищ. Ба більше вже й китайці, схоже, не друзі московитам. Бо як тільки стало відомо, що китайські державні нафтові компанії перезупиняють закупівлі російської нафти, а саме морським шляхом через побоювання щодо західних санкцій, то полилося лайно і в бік китайців. Росія та ні європейські шавки, і українське та не до государства, которому диктувати. і е, китайська там. Це... Псевдо сверхдержава, которая на самом деле просто огромная фабрика по производству всяких дешевых ненужных никому вещей пластмассовых. Россия это не это. Россия это огромная великая страна, самая большая страна в мире, в мире самая большая э, у нас э, э, ядерное оружие, самый большой арсенал. И с России нельзя договариваться с позиции силы. Ну а такие заявы, как вам? Напишите в комментариях. Вот, это просто родзинка выпуску. Ам... Не печальтесь. Ну, на самом деле, как было правильно сказано, это один из самых серьезных санкционных пакетов, который был введен. Это не тарифы, это санкции. То есть в СНД лист легли, соответственно, крупнейшие нефтяные компании. К чему это приведет? Сейчас дисконт между бренд, ну, меньше получаем, и, соответственно, юрлс в Приморске, северо-запад, составляет 11,5 долларов с барреля. До 21 ноября, пока, соответственно, действует временный период, э э скидка, дисконт поднимется до 16, потом поднимется до 19, после 21 ноября. Соответственно, рынок перестроится, но основная правильная составляющая будет это Индия, которая уже заявляет о том, что собирается перезакупать нефть. Кстати говоря, заодно проверим, насколько у нас ОПЕК плюс силен, потому что у нас министр энергетики Кувейта сказал, что они собираются, увеличивать добычу, чтобы перекрыть, соответственно, как бы поставки из Российской Федерации. Я напоминаю, что мы ОПЕК плюс увеличивали добычу всем дружно все лето для того, чтобы создать этот маневр дополнительный. Больше на рынок поставляли, вот, соответственно, сейчас посмотрим, насколько дисциплина сработает. Я напоминаю, что Трамп очень хорошее <как> отношение с непосредственно Ближним Востоком. Есть такие подозрения, что саудовские коллеги, несмотря на все остальное, все равно будут увеличить объемы. Ми хотіли как бы энергетикой давить, то необходимо було хоча б не вирішувати добичу. А от підсумовуючи пропагандисти, все одно велають, що головне для них це досягнення цілей СВО. Бо Путін же ж продовжує мріяти про блискучу перемогу. Головне для нас в українському конфлікті це достиження тих целей, які були сформулированы в самому начале спеціальної военной операції. И для достижения этих целей нам нужна не дипломатия, а успехи и, в конце концов, победа в войне, которая сейчас происходит. Дипломатия для нас будет потребна тогда, когда надо будет зафиксировать результаты наших успехов, результаты нашей победы. В противном случае дипломатия может привести к тому, что мы... Да винуждені отказаться даже от тех плодов, которые мы уже сегодня э, е, сумели достичь, сумели, сумели завоевать в полном смысле этого слова. Тому россияне и далее будут пачками умирать на фронте, а їхні рідні ледь кінці з кінцями зводити без зарплат, виплат, без майбутнього і взагалі без нормального життя. Розговорюю з жіною. своего погибшего товарища недавно на СО. говорит, какая же там неразбериха на фронте у вас творится в данный момент нахожусь в отпуске по ранению я говорю, ты знаешь, у нас было так командир говорит, идите штурмуйте вот это здание, вот эту лесополку вот этот населенник а я пока скажу штаб командный пункт, узнаю что тут нужно вообще штурмовать а самое главное надо ли вообще тут что-то штурмовать? Вот при таком командовании, при такой организации командования ведется Третья мировая, которая позже в учебниках будет названа СВО Третьей мировой войной. Но что нам до них? Да и знаете, вот... Це був дуже насичений інформаційний тиждень, але що б там не відбувалося на міжнародній політичній арені чи в лавах путінської армії, ну чи загалом на болотах, нам з вами своє робити. Тому давайте підтримувати збройні сили України. Нагадую, зараз я збираю на автівку для артилеристів НГУ. Вона їм дуже потрібна на фронті, бо це не тільки швидка доставка боєкомплекту, але й безпека наших хлопців. Тому, будь ласка, скануйте ось цей qr код і долучайтеся. Повірте, ця автівка допоможе нашим хлопцям відправляти окупантів туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. А отже, ви донатите на дуже хорошу справу. Ну а з вами була я Інна Набок. Я дякую, що ви дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Читаю і бачу абсолютно всі ваші коментарі. Тож бережіть себя, бережіть Україну. І до зустрічі у наступному випуску. Бо з дна на болотах стукають регулярно.